러시아 도로를 달리다가 갑자기 경찰이 차를 세운다면 여러분은 어떻게 하시겠어요? 오늘은 제가 실제로 러시아에서 운전 중 경찰에게 정지 명령을 받은 경험을 바탕으로 꼭 알아두면 편하게 상황을 넘길 수 있는 러시아어 표현들을 알려드릴게요. 도로에서 경찰이 다가와 차를 세운다면 당황하지 않고 자연스럽게 대응하는 게 중요해요. 경찰이 먼저 이렇게 말할 수 있습니다. 더블 이젠 와시 도쿠멘트 바샤우스타 안녕하세요. 서류를 보여주세요.그러면 준비한 면허증과 여권을 건네면서 이렇게 덧붙여도 좋아요.옷 모의 도쿠멘트 여기 제 서류입니다.이때 웃는 얼굴로 정중하게 건네면 경찰도 더 부드럽게 대응할 가능성이 높아요.러시아어가 서툴다면 솔직하게 말하는 것이 가장 안전합니다.이아투리스트 Я плохо говорю по-русски. 저는 관광객이고 러시아어를 잘 못해요. 혹시 영어가 가능한지 확인하고 싶다면 이렇게 물어보세요. Вы говорите по-английски? 영어 하실 수 있나요? 영어가 가능하면 대화가 훨씬 수월해집니다. У вас есть водительское удостоверение? 운전 면허증 있으신가요? Да, вот мое водительское удостоверение. Не, йоги, че унджон мёнхочунгимида. Вы управляете этим автомобилем законно и Чарянголь хаппопчогру унджон хагу иннайо? Да, у меня международное водительское удостоверение и корейское водительское удостоверение. Не, кукче мёнхочунгва хангук мёнхочунгл каджигу иссумида. С вами все документы на машину. Чарянгвальон сорюнен моду каджигу гесингайо? Да, у меня есть документы на машину. Не, Кариянг, сеорию Моду из Самнида. Вы можете предоставить страховку на машину? Карьянг бухем джунг Боя Бойо Да, вот страховка. Не Йоги бухем Джунг из Вы припарковались неправильно? Ялмоз Юка хасин Я думал, что это разрешено. Хео Йонг Дэнджул Алас Вы употребляли алкоголь или наркотики? Сулина Ягмул, Багьон наё. Нет, я ничего не употреблял. Аньо, неё, Доха Адьяна Смида. Все ли исправно в машине? Чаряне Исанган Ом Да, все исправно. Не, Муду Чонг мида Вы используете ремень безопасности? Да, я пристегнут. Не, 네, Чагьон фары и стоп-сигналы работают? Чонджу брейка Да, все работает. Не, моду чак тунга да. Где вы едете? Оди руга Я еду в город Москву. Муска гагу и да. Я турист. Я приехал на несколько дней. Чонын гуангуанге да. Где вы остановились? Суксуны но Я остановился в отеле Москва. Мускаба отеле Муку и Сумнида штраф необходимо оплатить. Польга да еще я вам Где можно оплатить штраф официально? Польга мы кунгшик чогуру одисонер Можно чек, пожалуйста. Йонг чунг чусео. Могу ли я обжаловать штраф? Польга мы да хе иерль Да, через суд или официальные органы. Не, по бонина кунгшик киганер тунге канангам не да. 이렇게 대응하세요. Я хочу визата с посольством Республики Корея. 대한민국 대사관에 연락하고 싶습니다. Могу я позвонить в посольство? 제가 대사관에 전화해도 될까요? 러시아 도로에서 경찰 건무는 드물지 않지만 중요한 것은 예의를 지키고 공식 절차를 따르며 필요하면 대사관 도움을 요청하는 것입니다. 이런 상황을 미리 준비해두면 긴장하지 않고 여행을 훨씬 안전하고 편안하게 즐길 수 있어요. 오늘 배운 표현들만 알고 있어도 러시아에서 당황하지 않고 자연스럽게 경찰과 대화할 수 있습니다. 다음 영상에서는 또 다른 실용적인 러시아어 표현들을 가지고 찾아올게요. 좋아요와 구독 꼭 눌러주시고 오늘도 안전하고 즐거운 하루 보내세요.